воля к победе да но это не означает что да преимущество вот может быть валентины преимущество может быть но, но означает, а шайбу он... забрасывает другая команда реализует это да будет. тут надо ре... реализация вот часто это слово мы слышим хромает там так это все таки павлов фрумкин да точно павлов румкин я присмотрелся но... Без номера? Да, без номера, э, белые хоккейке, джерси. Поэтому я не спешу называть. А вообще, хотелось бы, чтобы уже команда сформирована. Увага! И была с четкой формой и номером. Вот, например, Тирас, обратите внимание, ну, новая форма Заявилась у команды нещодавно и все по форме ну омега а молу особенно обратите увагу и на следующий сезон уже форму сделайте будь ласка ну, солидный чемпионат форма лицо команды так вылучение что ли Андрей ковалев вау вылучение первый вылучение Игра высоко поднятой ключкой. Андрей Ковалик. Первое вылучение за 3.52. До конца первого периода 0-0. И численная перевага у команды Маяк. 5 на 4. Порахуем. По Были моменты 5 на 4. Да. Чинашка. Начинашко. начинашка Грамотно. Александр. Сергей Русаков. Илья Русаков принимал участь за команду Патриот. Нестор Музыченко принимал участь также. Знаю, ну, почти всех знаю, так, если не вспомнить. Городник Михаил. Вот потихоньку, ну не потихоньку, знаю. Как же играть юной команды Патриот. Молодцы, сыграли достойно. Звучит детский Павло. Цилиндра, Цинделина пока, правда, возможно, в Киеве, так по живет, может, там тоже не хватает в команде. Игорь Иванович, увага, Степанюк во! Счет открыто.